Дорогие друзья, рад всех приветствовать на канале Фейгин Лайв. Сегодня воскресенье, 8 января. Время у нас 20 часов 3 минуты в Киеве, 21 час 3 минуты в Москве. И мы начинаем стрим. Как мы и планировали его, проводим его с лидером движения гражданского общества Михаилом Световым. Приветствуем тебя, Михаил. Да, привет, Марк, рад видеть. Спасибо большое, что позвал. Да, всегда рад, всегда рад. Значит, мы чуть припоздали, у нас тут технические были проблемы, но, тем не менее, мы начинаем, около 8 тысяч нас смотрит, 2 с лишним тысячи, по 2,5 уже поставили лайки. Просьба такая, чтобы, пожалуйста, ставьте лайки обязательно, это в рекомендованные, помогает попадать нашим эфирам, соответственно, наряду с тем, пожалуйста, подписывайтесь на канал Фейгин Лайв, на канал Михаила Светова СВТВ и, так сказать, ссылки на этот эфир тоже размещайте в своих аккаунтах в социальных сетях и группах. Назвали мы эфир «Война и русский вопрос». В самом общем виде сформулировали, взяли, естественно, ироническое там превью, где русофобов варят. Ну, это такой стандартный набор, учитывая, что мы с тобой оба иностранные агенты, я думаю, что более чем эта ирония уместна. Но, конечно, говорить мы будем на серьезные темы. Назвали это не беседу, а дискуссии, потому что, ну, действительно, начиная с войны, в среде русской оппозиции, сопротивления, протеста, там, кому как больше душа лежит, так определяйте, потому что разные здесь этажи есть у этой резистенции против режима Путина и его войны. Вот идет живейшая дискуссия, причем такая, я бы сказал, испепеляющая, взаимно испепеляющая, что, в общем, нормально для русской политической культуры, поскольку всегда такие дискуссии были. Многим они кажутся чрезмерно оригинальными в этом смысле, да, вот по своей эстетике. На самом деле, такого же рода дискуссии велись и в первой волне иммиграции, чуть меньше во второй, в третьей с иным углом, но вот четвертая русская иммиграция, политическая, я имею в виду иммиграция, они как бы возобновились, и ровно так же, как когда-то в первой иммиграции там спорили, не знаю, с одной стороны Радзаевский с фашистами и НТС вместе с молодороссами, а с другой стороны какой-нибудь либеральный политик типа Милюкова, который редактировал такую же либеральную газету «Последние новости в Париже» и ряд других лиц там и так далее. Вот все это как бы реинкарнировалось в новой дискуссии уже теперь между либералами, либертарианцами, людьми, так сказать, леволиберальных взглядов, разный, спектр огромен, да, так сказать. И тем не менее, война, она эти вещи обострила. Я бы для того, чтобы у нас был дельный диалог такой, да, очень содержательный, я бы предложил тебе высказаться, да, так сказать, поскольку, ну, ты гость на канале, ты первый и выскажешься по теме «Война, русский вопрос», русофобия, соответственно, украинские политики, не украинские политики, которыми, кстати, называют, в том числе Михаил меня таким называет, споры о цензуре, споры о коллективной вине и ответственности, русский народ, русская власть и так далее, для того, чтобы эта предпосылка послужила основанием для разговора. Я-то по этому поводу не раз высказывался, но, имея такую возможность, да, конечно. я, конечно, Хорошо, предложил бы спасибо Мише. большое. Давай, Спасибо да, прошу тебя. за возможность сказать слово. Да. Тогда по порядку. Я считаю принципиально важным действительно разделять государство и общество в России. Я считаю это единственным вообще каким-то билетом в будущее не только для российского благополучия, но и для стабильности во всем регионе Восточной Европы. А если этого не сделать, мы получим ресентимент вот часто и на твоем канале, и на каких-то каналах украинских политиков сегодня. Можно увидеть сравнение, там, Путин — это Гитлер, да, вот эти сравнения со Второй мировой войной. Мой тезис с начала войны звучит принципиально иначе, что Путин — это Гинденбург. И такими сравнениями и таким подталкиванием, да, замешиванием общества на государство, вы как раз и создадите ситуацию, из которой появится новый Гитлер. Этого нужно. С Первой мировой войной гораздо больше общего между тем, что происходит сейчас, чем со Второй мировой войной. Эпоха как бы такая же, да, вот начало века, война, которая мотивирована еще не идеологией, да, идеология, она только-только начинает кристаллизовываться, людоедская, да, можно сказать, что там где-то на периферии шастают люди, да, которые говорят там про геноцид, которые пытаются идеологически мотивировать то, что сейчас происходит, но все-таки эта война мотивирована безумством, во-первых, правящей элиты в России, разумеется, во-вторых, она мотивирована скорее вот переходом на новый политический этап, как это было в
20 веке, в начале 20 века, когда началась Первая мировая война. Первый тезис, да. Теперь, что касается политиков русских, украинских, это очень многие иммигранты, политические иммигранты попали под соблазн начать искать себе аудиторию и разговаривать с иностранными гражданами, иностранными государствами, будь то Прибалтика, будь то Украина, будь то какой-то там англоязычный мир. Я считаю это ошибкой, потому что если вы претендуете на то, чтобы в принципе быть услышанными в России, вы, конечно, должны обращаться к людям, которые в России остались, и пытаться влиять на них таким образом, потому что в противном случае вы себя записываете во враги. Я понимаю, что многим комфортно это положение, да, положение врага там, русского народа, России. Я понимаю, как это в голове у людей работает, я считаю это колоссальной ошибкой, потому что таким образом вы оставляете Россию на растерзание вот буквально всех тех людей, которые сегодня, на данный момент, пытаются придумать и объяснить, зачем эта война нужна, и в какой-то момент им это удастся. Не завтра, не через год, может быть, не через 10 лет, но лет через 15, да, с новой волной ресентимента, все ошибки, которые допускаются сейчас, приведут к новой страшной катастрофе. Это моя принципиальная позиция, это что-то, что я сегодня буду с удовольствием на твоем эфире защищать. Мгм. Давай, есть еще несколько уточняющих вопросов для того, чтобы целостно была представлена эта позиция, потому что есть вещи, которые надо проговорить. Ты их в самом общем виде их обозначил, но нужно как-то погрузиться в них для того, чтобы возникло полное понимание. Вот из того, что ты сказал, важный тезис о том, что не надо отсылки делать к Второй мировой войне. Кстати, в историографии западной принято считать, что это одна большая война, Big War. Первая и вторая и тесно связаны. Одна вытекала из другой, но это другой вопрос. И ты затронул телеграфный вопрос коллективной ответственности, потому что разделение общества, государства, общества и власти – это важный элемент дискуссии, но все-таки важно понять, насколько именно народ. Ты говоришь общество, давай мы как-то все-таки нацию, народ обобщим до степени определения ее как коллективного субъекта, степени ответственности его, потому что на самом деле власть, безусловно, определяет все, русский народ политически не субъектен, это мое мнение, я не знаю, может согласишься, нет, абсолютно он не решает начать войну, закончить войну, утратить территории, наоборот, их посредством фейкового референдума присоединить, но так сказать, надо определиться, все-таки воюет не сам Путин и его дочери, воюют, вообще говоря, обыватели русские, они же и погибают, они же и убивают, они же и, значит, таким образом обнуляют свое потенциальное будущее. Важно, чтобы ты на этот вопрос ответил. Как ты рассматриваешь позицию относительно коллективной ответственности, коллективной вины? Это часто, кстати, не совпадающие понятия. Вот в одном есть больше правовая сторона, в другом более морально-политическая. Вот хорошо бы было бы, чтобы ты это обозначил. Да, коллективной вины однозначно никакой быть не может, и ответ однозначный же на это был дан как раз вот в тот период, если тебе больше хочется объединять его в один большой период, да в период большой войны. Нет, коллективной вины не бывает ни в коем случае. Люди, которые руководствуются принципами коллективной вины, оказались не по ту сторону истории в 20 веке, и давайте мы тоже как-то не будем на эту сторону истории рваться. Теперь, что касается коллективной ответственности, мне гораздо комфортнее говорить в категориях корпоративной ответственности. Да? Корпоративная ответственность, разумеется, существует. Разумеется, существует группа людей, виновная и ответственная за то преступление, которое сейчас разворачивается на территории Украины и России. Эти люди должны ответить перед судом. У этих людей руки по локоть в крови. И когда мы говорим про корпоративную ответственность, да, вот сейчас, например, в Соединенных Штатах обанкротилась компания СБФ, да, криптобиржа. Вот там есть корпоративная ответственность. Есть люди, которые принимали решения, которые подвели компанию к банкротству, да, в результате чего миллионы человек потеряли свои сбережения. Вот за преступление, за это корпоративное преступление отвечает руководство, люди, которые принимали решения, которые подписывали бумаги, но не отвечает женщина, которая мыла полы, не отвечает повар, который готовил обеды, не отвечает охранник, который охранял вход в здание и так далее, и так далее. Это разница между коллективной ответственностью и корпоративной ответственностью. Корпоративная ответственность, разумеется, существует. Я о ней говорил всю свою жизнь, когда говорил про необходимость иллюстраций, когда говорил про необходимость судов над государственными преступниками. Сегодня вот эта группа людей, государственных преступников, она определилась, она достаточно обширна, к сожалению. Хотел бы, чтобы она была уже, но она обширна. И корпоративная
вина и ответственность, разумеется, есть. Насчет коллективной ответственности, нет, это категория надуманная. Эту ответственность можно вменить, да, в случае тотального поражения России, как было тотальное поражение, например, Германии во Второй мировой войне, да, ответственность можно вменить народу. Такое случается, с этим как бы в случае поражения общество сделать ничего не может. Но история таких тотальных побед знает очень немного. Такие тотальные победы даются колоссальной ценой, и все, кто мечтает вот именно о таком сценарии, они должны задаваться вопросом, какую цену они готовы заплатить за то, чтобы эта тотальная победа произошла. Потому что тотальная победа стоит очень-очень-очень дорого. Да? И здесь я всех призываю не скатываться до уровня вот общества будущее, которое сейчас проводит у нас дебаты. Да? Какую цену должны заплатить русские люди для того, чтобы истребить украинскую нацию? Может быть, видели, да, вот буквально общество будущее такие дебаты у себя на платформе организовал. Ну, и, понимаете, ну просто кобздец, не хочу ругаться у Марка и на эфире. Ну, ради бога, можешь ругаться, у нас цензуры-то нету. Ну вот пиздец, понимаете, просто пиздец. Да. Вот, какую-то, вот они вот размышляют, сколько они готовы истребить русских, чтобы истребить украинцев. Вот вопрос о тотальной победе над Россией, как в целом страной, над обществом, да, это на самом деле та же самая тема. Да, какое количество украинцев и вообще людей вы готовы истребить, да, чтобы добиться тотальной победы? Ответ на этот вопрос будет страшный, задумайтесь о нем. Поэтому я призываю ставить более гуманистические цели и добиваться той победы, которая превратит Россию из опасного соседа в достойного партнера. И вот эта цель, к которой нужно стремиться. Достойного партнера Украины ты имеешь в виду? Да вообще всего мира, конечно, не только Украины. Вообще. Последний только уточняющий вопрос. Не будем же спорить, да, что Украина выиграла бы, если бы на месте путинской России, да, была Россия, которая не угрожает ее территориальной ценности, которая является ее торговым партнером, да, вот такой второй Польшей, ну, условно говоря, да, по настроению. Хорошо. Хорошо, твоя принципиальная критика и принципиальная разница, ну, я не знаю, других частей русской иммиграции, сейчас это оппозиция, иммиграция в данном случае одно и то же, мы сейчас об иммиграции даже больше говорим, потому что полноценное представительство репрезентативное в России невозможно, это мы понимаем, оно так может быть полуподпольно, но публично не может быть, что очевидно, там только вот такие вот эти какие-то, как это, общество будущего, ну, это все Лубянка, одним словом, да? Значит, только такие могут быть, а все остальные, в общем, хотят они того или нет, они в эмиграции, и я, зная о твоей такой достаточно жесткой критике многих ее частей, вот, хотел бы просто, чтобы ты это публично обозначил для дальнейшего. Нет, какая у меня критика к иммиграции? Я считаю людей, вот которые... по этому вопросу, конечно. Да. Российско-украинскому. Да, конечно. Нет, у меня претензия к политикам, которые претендуют на какую-то общественную роль в России, в том, что они не ориентируются на интересы людей, которые сегодня заперты в путинской России, которые являются жертвами путинского режима, а являются лоббистами интересов Украины. У Украины быть лоббистом интересов Украины нет ничего зазорного. Украина жертва этой войны. Украина, разумеется, да, сейчас воюет там за свою свободу и нуждается в друзьях и заслуживает друзей без вопросов. Мы не ставим эту тему под вопрос. Да, но осуждать войну, осуждать Путина, осуждать те военные преступления, которые происходят, можно, обращаясь к русскому народу. Не обязательно для этого своим избирателям видеть политиков, которые находятся в Раде, либо политиков, которые находятся в Литовском Сейме и так далее, и так далее. Вот, на мой взгляд, люди, которые уехали сегодня из России, продолжают выступать на русском языке, продолжают делать вид, что они российские политики, но по факту они отстаивают сегодня интересы Украины. Снова, нет ничего плохого. Я, может быть, как-то формулирую сложно, чтобы попытаюсь сейчас это облегчить. Да? Нет ничего плохого в том, чтобы отстаивать интересы Украины. Это нормально. Но вы в этот момент перестаете быть российским политиком. И я не говорю в контексте войны. Я не говорю о том, что необходимо оправдывать войну, которая развязана Владимиром Путиным. Нет, она заслуживает только осуждения, только сопротивления. И я за всю
всю свою жизнь, по-моему, ни одного хорошего слова про Владимира Путина не сказал, и про войну подавно, естественно, да, это катастрофа, это трагедия, это преступление, можно это повторить еще 1001 раз. Но в этом конфликте есть лагеря, которые желают поражения России, есть лагерь, который желает поражения Владимиру Путину. И это разные лагеря. И постепенно, по мере того, как будет проходить все больше и больше времени, люди, которые оказываются в лагере желающих поражения России, они потеряют какое-либо влияние на Россию, во-первых, а во-вторых, окончательно обозначить себя как ее врагов. Это ошибка. Вы таким образом оставляете Россию на растерзание общества будущее, на растерзание людей, которые уже ввергли Россию в катастрофу и ввергнут ее в еще большую катастрофу, и окружающие страны тоже. Михаил, а апелляция к каким-то обществам, будущее и так далее, это несерьезно или как она там? Хорошо, Магазин в Питере, просто. Как он какой-то такой магазин, конечно, там они конечно. себя Чистая иллюстрация. название. Берите Стрелкова, берите Кадырова, берите какие угодно имена, которые вам более комфортны. А вот это чувственный вопрос, потому что, это все Лубянка, так или иначе, либо ее производные, либо еще что-то. О них вообще я не очень понимаю, как можно рассуждать. Другое дело, что значит, вот в твоем спиче, в твоих рассуждениях здесь есть несколько тезисов, которые действительно дискуссионны, которые надо их обсудить. А вот в чем все дело, в чем есть глубокое, на мой личный взгляд, непонимание. Сейчас для украинской аудитории, может быть, не так интересен наш диалог, потому что, у них однозначность позиции, они, собственно, являются гражданами своей страны, защищают ее суверенитет, это на их территорию вторглись войска, это их граждан убивают, они никуда не вторгались. Поэтому для них этот честный диалог не представляет интереса. А вот для русской диаспоры, вновь возникшей четвертой политической иммиграции, для какой-то ее политической части, безусловно, этот диалог имеет значение для того, чтобы во многих вещах разобраться. Мне кажется, в твоих рассуждениях есть хромота, и она вот в чем. Дело в том, что этот тезис о том, что появились люди, которые там, с одной стороны, желают поражения России, да, вместо поражения власти Владимира Путина, и нынешнего Кремля, потому что это некая коллективная субстанция, потому что есть персональный Путин, коллективный Путин. Вот есть некоторая такая, знаешь, совершенно ущербная риторика, потому что, с одной стороны, как может проиграть Путин без проигрыша России, поскольку мы имеем дело не с отдельно взятым Путиным, а в общем властью, которая все больше стремится к тотальности и репрезентует Россию как таковую. В этом беда. Это, конечно, не счастье, а беда России, потому что никакого иного политического субъекта, кроме, собственно, Путина и его власти, и по отношению, собственно, к объективированному русскому народу его просто нет. Если бы он был, уместно было бы говорить, что вот там Дальний Восток или, я не знаю, Северо-Запад, там есть правительство какое-то антипутина, и там есть вооруженное сопротивление, и вот мы ее поддерживаем, как это было в второй десятилетии, там, на конце второго десятилетия 20 века, когда существовало правительство Юга России, потом русское правительство Врангеля, на Дальнем Востоке было сопротивление, и тогда можно было выбирать. Сейчас выбирать не приходится, поэтому поражение Путина будет, вне всяких сомнений, поражением России. Вот так за четверть века сложилась ситуация, при которой, я еще немножко договорю, при которой отделить одно от другого очень сложно. Можно пытаться, можно найти действительно, так сказать, опору в русском подполье, в русском молчаливом сопротивлении. Даже в эскейпе, да, люди уходят в себя и ждут своего часа, чтобы отомстить. В этом, конечно, и безусловно, может быть опора, но она настолько слабая, она настолько абсолютно не дееспособная, политически я имею в виду, не самодостаточная, что она без постороннего помощи не самореализуется. Эта посторонняя помощь, естественно, возникает отсюда, от Запада и всего остального. Вот точно так же, как ты рассуждаешь об украинских политиках, точно так же я видел, как о тебе рассуждают, как о бразильском политике, занятом, значит, антиваксерством и поддержкой Трампа, и к России не имеющий никакого отношения. Конкретный пример. Об этом говорит Михаил Пожарский. Вот я смотрел, остающийся в России, видимо, пошедший на какую-то часть своих компромиссов, который сказал, что позиция, значит, Светова – это борьба за доверие, которого он не может получить
ввиду того, что он присоединился как раз к тем людям, которые вне пределов России утрачивают свое право и легитимность на репрезентацию вот этого самого общества задавленного, неизвестно какого, безусловно, меньшинства. Но что мы будем спорить, большинство войну поддерживает. Разные причины, мы сейчас это тоже готовы обсудить. И проблема заключается единственно в том, что в глубоком непонимании вы все исходите из того, что преодолеть все, что происходит с Россией, власть Путина после войны, постпутинский период, можно путем выборов. Никогда русская история, как минимум 20-21 века, дальше лучше не отдаляться, не знала смены власти посредством выборов. Никто вас выбирать не будет. Ни проукраинских, ни бразильских политиков, ни политиков иммиграции, и даже тех, кто находится в тюрьме и заслужил гораздо к себе больше уважения, к чему вот этот Пожарский апеллирует, говоря о том, что те, кто сейчас идут в тюрьму, он на примере Яшина об этом говорил, гораздо выше по ценности Светова и всех остальных таких же. То есть, получается, есть иерархия, есть градация. Есть те самые лучшие, гораздо более пророссийского Светова политики, которые не сбежали, а остались в русской тюрьме. Есть те, которые, так сказать, являются проукраинскими, а что плохого, славяне и православные, между прочим, не так далеко отделены в этом смысле исторически от тех, кому ты апеллируешь. И есть те, которые, собственно, пытаются международную повестку набросить на русские проблемы, в том числе и антиваксерство, и трампизм, и там бог знает чего. И такие есть. А есть такие, которые леволиберальны, которых ты не презираешь, не любишь, ориентированные на демократическую партию США, на прозападные ценности, предельную вестернизацию. В рамках этого дискурса, безусловно, существует, конечно же, позиция, при которой Россия должна проиграть как таковая. Но, повторяю, Россию невозможно сейчас отслоить, отщепить от, собственно говоря, власти Путина и ее решений. Он выступает фронтменом всего, что происходит в России. Это горе России, но так оно и есть. Вот тебе Слушай, слово дальше. смотри, вот я с твоим как раз диагнозом-то согласен абсолютно полностью. Да, поражение Путина сегодня будет поражением России. И моя задача это как раз попытаться, пока это не произошло, отслоить Россию от Владимира Путина хотя бы частично. Ты прав в своем диагнозе сегодня. Миша, это так? как? Я отвечаю на этот вопрос. Извини, что перебил. Да, нет, я отвечаю на твой вопрос, я просто согласился с твоим диагнозом. Сейчас это так. Это та катастрофа, которую я предсказывал, это та катастрофа, которую мы с тобой обсуждали до войны, что Владимир Путин, как все тираны, делают себя незаменимыми, да, то есть, условно говоря, Асад и Сирия сегодня тоже одно и то же, и вот вместе с Асадом горит Сирия, вместе с Владимиром Путиным будет гореть Россия, это его историческая вина, здесь я с тобой совершенно не спорю. Нужно пытаться Россию отслоить. Теперь как? Теперь, что касается комментария Пожарского, да, по поводу тех, кто сейчас идет... Доверие и вот этого всего. Да, это все очень хорошо, но я все-таки такие слова звучат убедительнее от кого-то, чья единственная посадка, чья единственное знакомство с тюрьмой, это произошло не за пьяную поножовщину, поэтому не Михаилу Пожарскому, не Михаилу Пожарскому такие претензии предъявлять мне. Дальше. Теперь по поводу всего. Субъектности у народа нет. Снова, прав абсолютно, но народ от этого никуда не делся. И беда, трагедия, которая с ним происходит, и потенциальная гражданская война, которая может произойти, и те миллионы, сейчас десятки тысяч людей, которые гибнут, и те сотни тысяч, миллионы, возможно, которые погибнут в случае худшего сценария, это жизни, о которых тоже необходимо думать. Да, это такой нормальный европейский гуманизм, и это то, о чем я пытаюсь рассказывать. Теперь, что касается, как отслоить Россию от Владимира Путина. Здесь я не хочу, чтобы это звучало как поучение какое-то, тем более украинцам, которые сейчас находятся в абсолютно незавидном положении, борются за выживание, являются однозначно жертвами. Но есть разница между культурной войной и политической войной. И там, где Владимиру Путину я желаю абсолютно политического поражения, никогда этого не скрывал, сегодня придерживаюсь той же самой позиции, я не желаю России культурного поражения. И мне удивительно, и мне непонятно, что Украина, помимо политической войны, в которой она участвует, да, справедливой, оборонительной, вступила в войну культурную. Я считаю, это ошибкой. И когда ты что говоришь, это означает? Ты расшифруй, что значит культурную войну? Это, конечно, и война с русским языком, и война с памятниками российских писателей. Ну, да, вот каково сейчас Ломоносова сломали. Ну, нахера? Я понимаю, во время войны это все кажется абсолютно неважно, но это часть культурной войны, которая происходит. И это, конечно, политически для Украины была колоссальной ошибкой. Снова, не хочу, чтобы это звучало как какое-то поучение, но в то же самое время, да, когда памятники английским писателям ломают в каких-нибудь странах Африки, мы, в общем, к этому справедливо относимся как к варварству, несмотря на то, что
да, там, в колониальный период в Африке он тоже был неблагополучный. А мы к этому справедливо относимся как к варварству, а памятники русских писателей стоят по всей остальной Европе, и, в общем, никому не мешают. Ни памятник Пушкина в Париже, ни памятник Пушкина в Берлине, ни так далее, так далее, так далее. Да? То есть я не понимаю, почему Украина вот в этом конкретном вопросе решила стать больше похожей на Зимбабве, нежели на Францию. Вот это цивилизационно тоже ошибка. Цивилизационно, конечно, ошибка была отдавать на растерзание Путину русскую культуру и русский язык. Язык, который для Украины, конечно же, является точно таким же родным, как и украинский. Я не знаю, зачем сейчас с этим идет борьба. То есть я совершенно не отношусь к тем людям, которые говорили, вот, значит, война произошла, потому что украинское правительство отменяло русский язык. Это все херь, да, как кремлевская пропаганда, не нужно на это обращать внимание. Но вместо того, чтобы сделать ставку на язык как на свой собственный, как это сделала Новая Зеландия. Новой Зеландии не приходит в голову бороться с английским языком. Господи, даже Южной Африке не приходит в голову желание бороться с русским языком и с английским наследием. Украине пришло в голову бороться с русским наследием, с Ломоносовым, с Пушкиным. Зачем? Это как бы цивилизационная ошибка. Дальше. Ты говоришь, вот кто это такие, да? Какое это имеет значение? Что кого там поддерживают в России, народ не субъектен. Но вот твой гость регулярный, Арестович, он на самом деле же очень хорошо понимает, какое это имеет значение. Я специально пересматривал сегодня несколько ваших с ним разговоров и его интервью, и вот эта вот реплика, которая перелетела интернет, да, где он желает Владимиру Путину здоровья, а Навальному подальше оставаться в тюрьме, потому что враги Путина, потому что, значит, Украине нужна слабая Россия. Вот это ровно тот образ политика, который воюет с Россией, а не с режимом Путина, который я и имею в виду. И Арестович здесь дал довольно много оснований для того, чтобы как бы чесать вот так вот затылок и думать, зачем это говорится, да, то есть, ну, вот как вот человек говорит, называет освобождение Навального худшим вариантом для Украины и желает россиянам подольше пожить при Путине. Я вот не желаю россиянам подольше пожить при Путине. Я считаю, что там победа Навального, если бы она произошла, то она бы сделала Украину, то все те десятки тысяч, уже сотни тысяч людей, которые погибли в результате войны, не погибли бы. И я не понимаю, почему у политиков и оппозиционных в России, значительной их части, и участия украинской политики, вот есть такая недальновидность в этом конкретном вопросе, да, есть вот это вот стремление одержать тотальную победу вместо того, чтобы получить хорошего соседа. Но снова, да, мы это отделяем немножко от оценки войны, потому что война преступная, война людоедская, да, там, здесь никаких сомнений быть не может. Так, нас смотрит 30 500 человек, больше 10 тысяч поставили лайки. Просьба большая к нашим зрителям, ссылки на этот эфир размещайте. Ну, воскресенье, вот такой у нас эфир. В своих аккаунтах в социальных сетях, думаю, очень уместная дискуссия, особенно к русским иммигрантам. Это адресуется в первую очередь. И, пожалуйста, подписывайтесь на канал Фейгин Лайф, на канал Михаила Светова, подписывайтесь тоже. Те, кто интересуется тем, что там обсуждаются разные темы, вот имеете такую возможность. Давай я на какие-то вопросы отвечу, а что-то скажу сам. Значит, первое. Ну, и мне тебе не надо рассказывать, что в результате войны такие вещи налево-направо происходят. Борьба с топонимикой, монументалистикой и так далее. Любым наследством оккупации, как его себе представляет страна и нация, которая защищает свой суверенитет, дело совершенно обычное. Вот тут Олег Ликманов, известный такой культуролог и литературовед, весьма авторитетный человек, он сейчас в Узбекистане, как-то в программе у Александра Гениса сказал о том, что ну вот мы наблюдаем, а этот человек к языку русскому и к его ценности расположен ближе, чем мы с тобой в 10 раз, да, взятых вместе, который занимается там обществом. Генис-то само собой, да, Вайль-то помер. Но дело не в этом. Так вот, он у него сказал, ну да, они рушат памятники. Ну да, они отменяют русский язык. Культура отмены вот по-своему в результате войны. Что мы с тобой уже сказали, что логика в этом для украинской стороны есть. Но проблема заключается в том, что они могут и не возвратить это все. Может быть, война пройдет, они и вернутся как-то по-своему определить, нужны ли им эти русские писатели, нужен этот русский язык. Это другой народ, другая нация. А может и даже... И не будут даже разговаривать на русском языке. И не воспользуются действительно достижениями уникального золотого века, 19-го имперского века русской культуры, создавшего непревзойденные шедевры. И это их дело. Главное, за что идет война, за полное отделение, да, от того, что есть
есть имперское древо, что является русским языком и так далее. И еще плюс один аргумент. Они это делают не просто так, а на фоне действительно реального украинофобского, антиукраинской политики российской власти, путинской власти, да, которая связана именно, имеющей своей целью уничтожение украинской нации как таковой. Они открыто же заявляют, никакого украинского языка. Вот Михалков сейчас лежит, что у него там, шланг в жопе, значит, он сейчас лечится там от чего-то. Его прямая цитата, он выступал перед учителями Московской области, и те вот так, значит, кивали ему, значит, на предмет того, что нужно истребить на оккупированных территориях, в буквальном смысле истребить украинскую культуру, украинский язык, украинское начало историческое, религиозное начало, у них там сейчас канонически идут перемены в автокефальной церкви и так далее. Это реакция, в том числе, на украинофобию жутчайшую, которая сопровождается не просто разговорами и риторикой, а агрессией. На территории страны, где лежат трупы со связанными руками, изнасилованные дети, это не в Воронеже происходит, не в Ростове, а там. Я не говорю, что все это замечательно, и последствия, и предпосылки. Я говорю о том, что мы имеем реальность такую, какую имеем. И мы ничего с ней сделать не можем, потому что если бы мы могли, мы бы, так сказать, повесили Путина, как Муссолини, значит, на двери вместе с его собакой или еще чем-то, и тогда можно было это завершить. Нет такой возможности у самых главных родителей за русский язык и русскую культуру и русское начало, которое может быть действительно в идеале, как сказал когда-то Достоевский, русский хорош в потенциале. Да? Значит, не можем позволить себе сейчас навязывать любые такого рода стереотипы, что русский язык является, принадлежит всей мировой культуре, а не только русским, и даже если русских не будет, русская культура, русский язык и все его ценности останется. Сейчас это неприемлемо, они там сами у себя решают, как с этим поступить. Навязывать это абсолютно контрпродуктивно. Далее. Смотри, какая очень важная вещь. Собственно говоря, то, что происходит, постоянно вызывает упреки со стороны Украины. Дело сейчас не в том, кто там за Украину, не за Украину. Упреки о том, что вы все время пытаетесь, даже хорошие русские, каким... Меня точно так же Украина ненавидит, как и тебя. Если ты думаешь, что тут какие-то иллюзии, не стоит их питать. Они ненавидят всех русских скопом. Ну, это результат войны, но еще и вот этого представления о всех русских, которые все время несут свою культуру на штыках. Они не способны ее каким-то проектом создать привлекательность для того, чтобы к этому тянулось национальное начало в той же Украине, или неважно, там, в Грузии или в странах Балтии, добровольно, с желанием и так далее. Все это навязывается через удары по территории Украины, критической инфраструктуры. Конечно, это вызывает обратную реакцию. То есть мы должны бороться за то, чтобы себя отгородить от Украины, как они отгородились от нас, чтобы дать им возможность автономного развития, в том числе и от русской культуры. Как бы это чудовищно ни звучало. Все попытки ее навязать, утвердить, использовать ее как предлог для того, чтобы вторгаться в чужое соседнее государство, ведут полному и окончательному отказу от этой самой уникальной русской культуры, что очевидно совершенно. Ты понимаешь? А далее... Так, я-то понимаю, просто это не объясняешь, как будто ты не со мной говоришь. Я сам все это готов. Сейчас и ты говоришь с аудиторией, и я говорю с аудиторией, помимо друг друга. Ага. Поэтому какие-то вещи мы проговариваем, которые, очевидно, быть может, и для тебя тоже. Но, повторяю, объяснять этот процесс и вытекающее все из него. Например, у меня завалена почта русскими, которые хотят поехать то воевать против России на территории Украины, чтобы их натурализовали, что они уже давно живут и так далее, оно глухо к их взываниям, к их требованиям украинская власть. Глупо ее упрекать, потому что идет война, и они никому не верят, они ненавидят, они хотят как можно дальше отбежать от всего русского. Как это преодолеть? Очень просто. Прекратить войну, которую мы с собой не можем прекратить, надо быть честными и никого не обманывать на этот счет, и как-то, в общем, справиться и с русским народом, которому надо то же самое внушить. Вот я тебе скажу, что вот Михаил Светов, который выглядит как Джон Леннон, снявшийся в «Бэтмене», когда ты выступал на митингах, ты пойми, ты такой же чужой для русских людей вот сегодня, заедь какую-нибудь часть ЧВК Вагнера, модель твоя проживет ровно 10 минут.
С этими людьми мы ничего не сделаем. И вот это главный тезис. Мы в путинской России и с народом путинской России не сможем ничего объяснить и ничего сделать, если этот народ и если эта страна не пройдет через поражение, потому что она сама это устроила. Устранившись от политических решений в отношении собственной судьбы, втянув себя в войну. А что мы будем говорить, если Путин использует ядерное оружие? Мы тоже будем искать оправдание, народ-то здесь ни при чем. Безусловно, мы его найдем. Мы скажем, что на эту кнопку народ не нажимал. Но еще раз повторяю, фоном этого всего является либо безмолвствие, либо, так сказать, участие. Вот мои соотечественники погибли, земляки, я имею в виду, в Макеевке из Самары. Они, конечно, не успели воевать, их собрали в актовом зале, как выясняется, всех, слушать речь Путина на Новый год, и, конечно, по ним ударили, значит, прямо на ящиках с боеприпасами, ударили этими химарсами. Значит, в этот момент произошло откровение. Вдруг они поняли, что это все не какая-то развлекательная прогулка с имперской колониальной такой войной, экспедиционной, да, а это настоящая война в Восточной Европе в 21 веке. Отрезвление приходит, как это ни странно, через оторванные яйца. Оно не приходит через внушение: ребята, ой, как нехорошо, нам восстанавливать СССР, вы дебилы, к столетию этого самого негодного проекта суррогатного мы вот сейчас пытаемся возобновить это. Давайте как-то сопротивляться этому процессу. Нас вполне устроит 17 миллионов 200 тысяч квадратных километров, которые Россия имеет. Вот о чем речь. О том, чтобы, в принципе, так сказать, как-то начать жизнь национальной. Это же тебе близко. Создать национальное государство. Я с тобой не спорю. В границах и так далее. Я могу повторить, конечно, да. Тут ну, тогда нет здесь никакого проукраинства. Это прорусскость, страшная прорусскость. Что пусть останется от России нормальный, хотя бы 1%. Но с этими людьми можно будет построить Россию, какую-то новую. Но не с наследством, не с багажом Путина. Некому в путинской России апеллировать. Вот о чем речь. Слушай, вот путинская Россия 2012-2013 года, да, и Украина 2012-2013 года, они, в общем, так, и культурно, и политически довольно близки. Если ты сейчас... это неправда, Миша. Вот сейчас ты ответишь, у меня короткая реплика, да? Вот Зеленский, который там в женской одежде плясал на голубом огоньке, не был органичен украинскому народу 2014 года. Ну, не был. Это кривишь душой, если ты скажешь, да, что вот, значит, это органично политическая культура. Были там Арестович, который тем же самым на украинском телевидении занимался. И однако же, что мы видим сейчас? Страна изменилась на наших глазах буквально за 8 лет. Россия также способна этот путь пройти. Этот путь будет сложным, этот путь будет тяжелым, но ставить вот такой большой жирный крест и говорить, что это место проклято, неправильно. Ты абсолютно прав в другом своем тезисе, что на данный момент нет у нас сегодня рычагов власти каких-либо для того, чтобы остановить войну. Прав абсолютно. Поэтому Украина воюет оружием, поэтому да, мне не приходит в голову там ставить под вопрос, а что это Украина защищается. Разумеется, она защищает и свою идентичность, и свою культуру, и свой политический строй, самое главное, независимость от режима Владимира Путина, что мне наиболее близко, потому что буквально, да, Путин сейчас пытается их запихнуть в тот же ГУЛАГ, в который запихнул 140 миллионов русских. Поэтому здесь ты абсолютно прав. В чем возвращаемся, хорошо, ты говоришь, не прав, возвращаемся в 2011 год, 2012 год, вот оккупация Крыма. Владимир Зеленский, да, в этом же году пляшет на голубом огоньке в Москве. Вот ты сейчас мне, не покривив душой, хочешь честное слово, да, не покривив душой, да, искренне не хочешь мне сказать, что вот пляшущий Владимир Зеленский на голубом огоньке в Москве на тот момент это вот человек, да, за которым ты мог бы подозревать президентскую власть. Ты полагал, что это адекватный представитель украинского народа, да, что он сможет срезонировать с украинцами. Ну, это просто не так, да, это ревизионизм исторический. Нет, ну я бы вообще просто не относил бы это к Зеленскому. Я не верил, что Зеленский может стать и такой, как Зеленский президент, но это не отменяет того, что всю, так сказать, критику и отмену Зеленский пережил за все, что с ним происходило в качестве как актер. Правда, война выяснила, что оказывается, что это всего лишь было актерство, это было, так сказать, представление. А в натуре своей, да, в натуральности своей, он вот такой, который не покидает Киева, когда, собственно, кирдык может наступить, и когда высаживается десант в Гостомеле. Зеленский где он молодец. натуральный? Не в женской одежде, а вот именно теперь, когда вдруг в нем это национальное себя проявило, и все. И с этим никто не спорит. А что тогда, в чем твой тезис? Сказал, как потрясающий президент. Мой тезис в том, что в 2012 году никто этого, во-первых, за Зеленским не мог подозревать, и если бы ты сказал, что вот этот вот чувак, который сейчас на голубом огоньке пляшет, вообще-то будет представлять украинский народ в войне и будет потрясающим верховным главнокомандующим,
следующем. У тебя повертели у виска, как ты сейчас вертишь у виска, когда говоришь, я сейчас ни в коем случае параллели не провожу, хорошо бы какую-то другую личность взять. Когда говоришь, что вот там Илья Яшин, условный, да, выступает на сцене митинга, и вот ты понимаешь, насколько он далек от народа. Вот настолько же далек, насколько далек от народа был Владимир Зеленский в 2012 году, когда писал на КВН. Давай я отвечу на этот вопрос. Там немножко по-другому ты поставил вопрос, что ты не веришь в будущее типа России, когда 8 лет или сколько там лет назад Зеленский, правда, персонифицировав, потому что Украина и тогда была самой собой, там Зеленский мог меняться, а вот Украина мало, честно говоря, менялась. Что с ней произошло за эти 8 лет? Да, произошел удар, как в квантовой физике, вдруг у них отняли территории, и несмотря на все страхи, которые были в народе, они вдруг материализовались через отторжение территории со всем тем бэкграундом и набором, в которые не верилось, ну как же так, братья, то-то сё. Так же, как многим еще и не верил, что в 22 году будут в Изюме или в каком-нибудь Буче со связанными руками стрелять в затылок. Значит, и что, мол, у России такой же шанс есть. Одна маленькая деталь. За 3 десятилетия с небольшим Украина прошла путь, в общем-то, демократического строительства, ну и нацбилдинга тоже. Худо-бедно, несмотря на то, что, конечно, она с такими страшными издержками, их форма национальной государственной политической демократии, но все-таки это гигантская разница по сравнению с тем, что мы за четверть века получили. Ну, я сейчас уже периодизирую дольше, потому что и при Ельцине проблем было много. Я вообще-то депутатом парламента был в 93-м году. Но я к тому, что России, чтобы пройти вот этот путь 8-летний, как ты говоришь, нужно вернуться не в 12-й год, как Украина, или там в 13-й, или в 11-й, где на голубом огоньке выступал Зеленский, а вернуться аж в 91-й. И все изменить там и тогда. И вот так вот вдарите по Ельцину, и поэтому... значит, товарищу, который тогда замом Собчака работал, чтобы их уложить вместе в могилу, как преемника и его начальника. Вот тогда бы у России шанс появился. Да, и сейчас этот шанс есть. А я ж не отрицаю, он есть. Но только не в путинской России. Отчет будет производиться хронологически не от путинской России, а постпутинской России. Да. Понимаешь? С этим я согласен. С этим с последней репликой полностью согласен, абсолютно прав. Пока Путин существует, пока существует путинская Россия, Россию ничего хорошего не ждет. Хочу вернуться чуть раньше к тому, что ты сказал, смотреть нужно не в 90-е, смотреть нужно в будущее. И в будущем Россию ждет поражение. Россию ждет поражение в этой войне. Ты же сам говорил, поражение Путина или России? В данном случае, да, и то, и другое, потому что пока есть Путин, его поражение – это поражение России. С этим мы не спорим. С этим мы не спорим, да. Поэтому Россию ждет поражение. И из этого и очень важно, чтобы из этого поражения, как из поражения Украины в 2014 году, родился не ресентимент, родился не Гитлер, да, на плечах, вставший на плече Гинденбурга, а родилась нормальная страна. Страна, где общество имеет своих представителей, где есть система сдержек и противовесов, где появляются институты, как это сейчас где появляются национальные лидеры, в том числе, как это происходит на Украине. И сейчас на наших глазах, да. И очень важно, чтобы вот те вот настроения, которые транслировал Арестович в том ролике, к которому я сегодня уже обращался, где он желает Путину здравия, а Навальному подальше оставаться в тюрьме, чтобы эти настроения не победили ни в международном сообществе, ни тем более в российской оппозиции, потому что вот это-то как раз гарантия того, что вместо Навального в России будет Гитлер, и это гарантия того, что на месте России, да, Россия не пройдет тот путь, который после поражения прошла Украина. Значит, ты все время апеллируешь то к Арестовичу, то к украинским политикам, а они реально украинские политики, многие военные. Значит, нужно понимать их риторику в этом ключе. Кстати сказать, он только что снялся в таком микрофильме, значит, «Похороны Путина». Арестович и втыкать то ли нож, то ли член, я так и не понял, в портрет Путина. Одним словом, так сказать, пожалуйста, не основывайся на том, что говорит Арестович в риторическом запале относительно того, что хорошо, что Путин управляет Россией, он быстрее ее загонит в могилу, а для нас это счастье. Конечно, Украина этого хочет, чтобы Россия вообще сгинула. И ничего мы с этим сделать не можем, потому что они просто из окопа в бинокль рассматривают Россию, а не, извините, на пьянке дружеской. Вот это важно понимать. Поэтому здесь... Я понимаю, на эмоциональном уровне понимаю. И более того, то что он для него Путин... Украинскому политику непростительно политику, которая относит себя к российской оппозиции. Вот сейчас мы об этом поговорим. Значит, и то, что значит, он для него одно и
тоже Навальный путь, да это его право. Как хочет, так и считает. Это мы не переубеждаем. Я с этим абсолютно не согласен, но это совершенно не означает, что мы должны вступать в такую дискуссию. Теперь, что касается российской оппозиции, которую искусственно, какую-то ее часть, какую-то объективно, а какую-то очень искусственно относят, ну, к таким прокси, уже украинским прокси, которые якобы выполняют какую-то задачу по поражению России, по ее изничтожению и исчезновению как таковой. Я уже сказал о том, что для, как бы кто ни считал, кто взаимно не обвинял, повторяю, будущего у России путинской в ее вот таком изводе, да, военном и даже поствоенном, потому что Путин может не стать, а станет Патрушев. Ну, все, Путина нету, теперь у нас сын Патрушева, 42-летний миллиардер. Еще раз повторяю, все, чем является наследство Путина, оно будет сохраняться очень долго, если его не изничтожить, не уничтожить вместе с памятниками, с людьми, с всем этим, так сказать, набором, который придется тащить. Если этот багаж не сбросить, да, где-то физически, где-то, в общем, морально, то, конечно же, и безусловно, этот счет будет предъявлен. И все будут мечтать вокруг, как ты говоришь, значит, о том, что ответом на войну, на реванш, на ресентимент будет именно желание уничтожить Россию как таковую. Потому что если, так сказать, она не изменится, конечно, это желание никогда не денется и не пропадет. И все только и будут заниматься тем, чтобы уничтожить Россию. Для того, чтобы Россия не подвергалась этим перспективам уничтожения или самоуничтожения, в данном случае это знак равенства, можно поставить, конгруентно абсолютно, да, эти две вещи, потому что сама себя Россия уничтожает, ввязавшись в эту войну, она такое уже делала, и известно, чем это кончалось в 20 веке. Путин ее уничтожает, ну хорошо. Ну, Путин, конечно, уничтожает, потому что он субъект, он принимает решение за весь народ. Народ только аплодирует и идет в эти окопы, как стадо баранов. Вот о чем речь, и вот в чем проблема. Ну, так вот, для того, чтобы это не произошло, нужно отменить вот такой внутренней культурой отмены и заняться с тем, чтобы все, что связано с Путиным, все, что связано с его наследством, и советским наследством, нужно отменить. Его не должно быть. Переучреждение России, когда мы об этом абстрактно говорили, когда мы говорили о том, что да, конечно, мы должны провести все процедуры, при которых, так сказать, путинская Россия в виде ее институтов, в виде ее целей и задач, в виде ее стратегии, конституции, всего на свете должна отмениться, это получает переходит в практическую плоскость. Это означает, что не должно быть ни этой конституции, ни этих институтов власти, ни Путина, ни этих настроений в народе, ни ФСБ, ни ФСИН, где вставляют швабру, ни ЧВК Вагнера, нету этой армии Минобороны РФ, которая все разворовала и так далее. И заканчивая вплоть до школы. Тебе школа российская нравится? Ты вообще ее видел, эту российскую школу? Я ее видел 3 года. Ты в нее ходил, это понятно. Но еще раз. Нет, я в нее ходил всего 3 года, меня из нее забрали. Вот тогда вот то, о чем ты говоришь, спасти Россию, ее возобновить, ее построить заново, появляется шанс. А вот с этим наследством никакого шанса не будет. Понимаешь? Но ты со мной разговариваешь, как будто я выступаю против люстрации, как будто я выступаю против декоммунизации. Это не только иллюстрация. Я выступаю за путинские институты, против всего этого. В смысле, против институтов, за люстрацию. Я знаю, но повторяю тебя, ты останавливаешься в каком-то этапе, и тебе очень страшновато, это в твоем лице очень у многих, что если мы себя отделим совсем от этих вот настроений, народа и так далее, где же мы будем? Мы повиснем, мы останемся как какие-то прозападные, протрампийские, бразильские, украинские. Это не так. Миш, еще раз тебе повторяю, что невозможно с той Россией, которая сейчас есть вместе с Путиным, с ней ничего построить нельзя. Мы не знаем, за что зацепиться, где здесь база, которая... Ты говоришь, народ. Вот нужно как бы быть своим народом, в том числе и с этими мобилизованными. Ну, я утрирую, конечно, ты, так сказать, оговорки делаешь. Но проблема заключается в том, что с ними мы не договоримся. Мы их можем заставить, а вот договориться мы с ними не сможем. Вот мой тезис, понимаешь? Ну, давай, скажи. Это, как всегда, тезис «народ не тот», я с ним не согласен. Ты вот, понимаешь, до момента, когда ты доходишь до народа, ты говоришь все верно. Да, проблема в институтах, проблема в не осужденном советском наследии, проблема в силовых органах, которые достались буквально нам от большевиков и так далее, так далее. Вот все это, ты в этом абсолютно прав. Все это нуждается в серьезнейшей реформации и избавлении России от этого кошмара и мира от этого кошмара заодно. Как только ты пытаешься ответственность переложить с людей, да, с корпорацией вот этой вот путинской на плечи людей, которых ты сам считаешь несубъектными, я как бы чешу голову и не понимаю, зачем ты это делаешь, потому что то же самое делает сейчас самый Кремль. Да,
Маргарита Симонян выходит на телевидение и говорит: вы же понимаете, что мы все поедем в Гаагу, да, вы же понимаете, да, что они хотят уничтожения не Путина, а России, да, и тут приходит Марк Фейгин и говорит: да, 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 мы хотим не только Путина, чтобы, но вот чтобы еще и народ тоже. Ну и зачем это делать, как бы, ну окей, вот Маргарита Симонян сказала, это ты это сказал, ну замечательно. В итоге народ на это все смотрит и думает, как бы, и в чем разница? Вот и все, что мы получаем. При том, что народ не субъектен. Он сейчас ни на что не влияет. Так же, как и мы с тобой в России не субъектны. Вот хочется нам этого или нет. Не субъектны, к сожалению. Понятно. Так вот, значит, мы дошли до краеугольного камня. Ты говоришь вот какую очень важную вещь. И я ее оспариваю, видимо, да? Давай мы ее установим. Она заключается в том, что ты готов бороться за права, в том числе и того народа, который войну активно поддержал. То есть ты его не разделяешь. Давай его так прям установим. Тех, кто с буквой «З» на башке, значит, вон в ТикТоках записывают, кого надо накрыть задницей и так далее, вот эти дебилы и тетки разнородные, да? А я-то считаю, что, к сожалению, если нация повредилась в уме, иногда придется какими-то методами достаточно жесткими справиться с этим повреждением. Я, кстати, убежден, что не стоит доводить до края. Вполне себе, как это часто бывает, они: да, умер король, новый король да здравствует, и будут говорить, и будут хлопать, и аплодировать, и говорить: да, Путин, это правильно, повесили этих, давай вешать, и я поучаствую в этом. Все те, которые первыми же, в первых же рядах кричали, что мы должны удушить всех украинцев, детей их всех переубивать, утопить, как вот у нас патентованный гей говорил, значит, в реках и так далее. Все они перекрасятся в один день будут. Важно, конечно, идет сверху. Оно идет в этом нарративе, который создается в политическом, прежде всего, там, в большом масштабе, глобальном, историческом и так далее, в том, что правильно, а что неправильно, понимаешь? Кстати, вот эта бинарность между мы Азия или мы, так сказать, Европа, она же тоже к этому привязана. Сейчас ты посмотри, какой тренд. Задрав штаны, они бегут в сторону Китая. Они хотят стать пекинцами, ты понимаешь? Их представление о будущем, оно именно азиатское. В том, что на самом деле Запад, он не такой, там родитель один, родитель два, они там, значит, вот геи все, нас всех хотят, значит, покрыть, как писал маркиз де Сад и так далее. Вот у них представление, какое о Западе и западной культуре. Они себя больше не относят к этой западной культуре. Скажи мне, пожалуйста, в контексте того, что я сказал, а что ты думаешь, ты не считаешь, что вообще Россия чревата распадом это все? Потому что вот эта бинарность, она должна разрешиться. Какая-то часть отвалится к Европе, та, которая, может быть, будет очень гетерогенна политически, между прочим. Там в нее попадут и те, и другие, но вдруг все отшлифуются. Я, кстати, в этом смысле абсолютно придерживаюсь теории, что среда формирует. Безусловно, конечно. То есть, заставит среда. Знаешь, как приезжает русский с «З» буквой, бросает бычки, пара ударов полицейскому по ебалу, и он начинает бычки в урну бросать. Я утрирую, но это именно так и происходит. Среда заставит. И ты понимаешь, возможно, вполне может быть, что какая-то вот эта как-то значимая часть отвалится и перейдет на позиции Синьцзяна и Уйгурстана, где в концлагерях сидят и читают, значит, цитатники Мао, да и аминь с ними. Но если им нравится, если они хотят. А какая-то часть вот присоединиться к Европе, присоединиться к Западу и будет себя, ты знаешь, очень даже комфортно чувствовать. Вот в каком месте ты будешь? Ты будешь вот синьцзяно-уйгурцами новыми, или же ты все-таки присоединишься к европеизированной паневропейской части России в случае распада? Смотри, Кто у меня сказал, что такое невозможно? Да, у меня очень простая позиция. Я считаю, что развал России будет катастрофой, но если эта катастрофа случится, то собирать Россию по кускам, да, будет катастрофой еще большей. Я эту мысль неоднократно озвучиваю еще раз. Почему я считаю, что развал России это катастрофа? Потому что вот те миллионы, десятки миллионов людей, которые окажутся, как ты сказал, в Синьцзиньпинской там, значит, провинции, да, и будут как уйгуры сидеть в концентрационном лагере, это тоже люди. И при развале Советского Союза появилась не только Прибалтика, при развале Советского Союза появился Туркменистан, не дай бог кому-то там оказаться, да? То есть риск... А что, надо было Советский Союз сохранить, чтобы этого не произошло? Нет, не понимаю. Нет, я договорю. Советский Союз, советский режим сохранять ни в коем случае нельзя. Мир не знал более бесчеловечной вообще политической системы. Но то, что развал режима мог быть разведен с развалом страны, если бы во власти были более ответственные люди, это...
Мы сейчас уйдем в тему. Давай чуть-чуть закончу мысль, просто это будет отдельный разговор, длинный. Да, и даже это еще относительно сносный сценарий, потому что риск того, что если распад России случится, то живые начнут завидовать мертвым, он тоже очень большой, потому что какое количество локальных конфликтов военных возникнет, предсказать сейчас достаточно трудно, потому что мы понимаем, что российские, вот точно так же, как граница России и Украины перед развалом Советского Союза была расчерчена таким образом, что сейчас случилась война, тоже точно так же сейчас расчерчены границы между национальными республиками, которые просто друг на друга давным-давно точат ножи, да, и какая кровь там польется, я думаю, мне тебе объяснять не надо. Дальше, что касается там забивание людей, значит, приучение их к манерам, как ты рассказываешь и так далее, да, но это очередной раз история о том, что царь в России должен стать главным европейцем. Нет, царь в России, который, да, сейчас пока что неизбежен. Правительство, а не говори главный европеец. Они говорят, правительство, правительство главный европеец. Да, это вот все же рассказы об этом. Нет, для того, чтобы реформировать Россию вот по тем лекалам, которые мы сейчас обсуждали, чтобы в России появились нормальные институты, а путинские и советские институты отошли в прошлое и так далее, для этого необходимо, чтобы правительство, там, новые люди, которые придут во власть, они себя осознавали не единственными европейцами, не вот этим вот царем, который облагоденствует чернь, да, а человеком, который поднимает людей над собой. И это, мне кажется, главное, и моя претензия к твоей риторике, и то, что не понимали политики либеральные в кавычках в 90-х годах, из-за чего произошла та катастрофа, которая произошла в итоге. Значит, что я хочу сказать. Я в 90-х как бы вовлекся в это вообще, был непосредственным как-то, в общем, актором. Даже депутатом парламента стал. В 93-95 году наблюдал это на близком расстоянии. Это я не к тому, что я тут знаю лучше. И так далее. Не-не-не, я просто расскажу свое чувствование, да. А было оно следующим. Ты понимаешь, что как раз не произошло этой перемены. Беда-то в этом. Что если бы вот, так сказать, коммунистов вешали на березках после, значит, августа 91-го, то шансов было куда больше, если бы пошли бы на это. А вот эта риторика о том, что не надо люстрации, это охота на ведьм, не надо пожалуйста, послушай, там не только люстрации. Миш, там нельзя отстранять управленцев, еще советских хозяйственных управленцев от власти. Они, кстати, так и остались. Нельзя ни в коем случае разрушать спецслужбы, говорилось, открыто. Да, потому что а с чем мы останемся? Нельзя разрушать, вообще говоря, мораль, в том числе и наследственную мораль, и советскую в том числе, потому что нужно отдать и оставить ей какое-то место. Ведь у нас такое количество людей, которые, значит, тоскуют по большой великой родине. И все это заложило, это не либералы только. Либералы просто не смогли, они оказались слабаками, понимаешь? Они не смогли изменить вот этой парадигмы, что бывший кандидат в члены Политбюро стал новым президентом, а система с партийной переехала на КГБистскую, понимаешь? Они не смогли, не в состоянии, большая часть, кстати, продалась, а не то, чтобы там не оказалась дееспособной к сопротивлению. В русской истории в 20 веке мы не раз такое видели, в том числе в 17-м. За лето 17-го были уничтожены все перспективы России для того, чтобы ей избавиться от прошлого и не допустить того чудовищного будущего. И, собственно говоря, мы, скорее всего, окажемся в таком же положении выбора. Ты говоришь, вот новое правительство, новая власть не должна чураться народа. А у нее что? У этой власти, если у нее появится эта перспектива, будут десятилетия на перевоспитание? У нее что, будет возможность рядом с плохими институтами, которые наверняка какое-то время будут оставаться в наследство от путинской России, будет возможность построить рядом хорошие институты? Я в этом совершенно не убежден. Теперь относительно распада. Ты вот как-то бегло говоришь, это не тема сегодняшней программы, а она очень важна. Мы наблюдаем сейчас акматическую фазу нового, по сути дела, имперского распада. Да? Вот попытка была перевоссоздать, создать неоимперскую модель. Путин именно этим и был занят. Все, как мы теперь понимаем, все 25 лет. А иначе зачем было затевать войны? И, собственно, распад-то неизбежен, он фатален, ты понимаешь? Он повторится точно так же, как по результатам войны, как это было в 91 году. Это тоже было отчасти и последствия афганской войны, последствия проигрыша в войне большой, да, угадай какой, холодной войне, да, при которой, так сказать, все силы были вытрачены на эту холодную войну, проиграли впоследствии в гонке вооружений, проиграли в соревновании капитализма и социализма, проиграли в будущем, в проекте будущего. Потому что у Советского Союза какой был будущее? Бесклассовое общество, где, ну, может, кто не знает,
если кто не читал классиков марксизма, приходишь в магазин, берешь все, что хочешь, и тебе зарплату на работе не платят, а все живут. Вот из-за высокой сознательности берут только необходимое, понимаешь? Вот каким виделся коммунизм. Да, и жизнь спокойно, история спокойно, безучастно доказала абсолютную нежизнеспособность этих идей. В конечном итоге сама эта власть, сама эта система в попытке безуспешной, безнадежной, не имеющей никаких шансов восстановить этот самый СССР, неважно, как он называется, как вы они называли, Русской империей или еще чем-то, они надорвались уже сейчас. Там надрыв произошел в соревновании с Вашингтоном, с западным миром, с его идеологией. Сейчас надрыв произошел всего-то в борьбе с восстановлением того, что было утрачено в 1991 году. Сломались прямо на Украине. Сумели где-то частично, значит, компенсировать свое эго, свой реванш там в Грузии, частично в Молдове и так далее. И вдруг надорвались на какой-то Украине. Ты понимаешь масштаб? США и Украина. И Украина в данном случае на геополитическом этом пространстве евразийском выступает полюсом по отношению к Москве, который оказался гораздо, даже, может быть, более жизнеспособен, чем Москва. В том числе и потому, что они попытались реализовать этот западный вектор, а Россия от него отказалась. Россия в нынешнем ее виде, по сути, авторитарная империя с претензией на тотальность, на переход к тоталитарным формам. Путин, безусловно, если захочет остаться, перейдет именно к ним. И в конечном же итоге, я еще раз повторяю, делает распад России неизбежным не от того, что кто-то его хочет. Но война и является этим катализатором. Вот о чем речь. И поэтому, честно говоря, я рассматриваю перспективу постпутинскую с сценарием гораздо более вероятным именно распада, ну или полураспада. Отвалится там на Кавказе что-то, тут, там, Крым отвалится, между прочим, так сказать, который вообще не принадлежит России, ты понимаешь? То есть это все войны, которые пытаются переиграть один раз уже проигранные сражения. Вот о чем речь. Да, хорошо. Просто фаталистические прогнозы, они имеют свойство сбываться, потому что с проходом определенного отрезка времени, да, ну, все имеет свой конец, и Россия, она тоже свой конец имеет. Мой тезис заключается не в этом, он заключается в том, что этот распад, он будет кровавым, он будет тяжелым. Если есть возможность... Он уже начался, так сказать, с войны в Украине. Он уже кровавый, да, но будет хуже. И не нужно вот это вот будет хуже притягивать, нужно делать все для того, чтобы хуже не становилось. Вот как мы с тобой... Расскажи сценарий, как это не допустить. Теперь вот мы переходим, как избавиться от Путина. Этих сценариев было очень много. Да? До 24 февраля сценарий был очень простой. Не допустить войны, вот чтобы ее не было. Вот если бы не было войны, и все, эти десятки это уже случилось. Это уже случилось, да. Но, понимаешь, вот на горизонте сейчас маячат еще такие же вот рубиконы, которые ты проходишь, за которыми уже не десятки тысяч трупов лежат, а сотни тысяч трупов. И я сейчас, вот находясь в этой точке, говорю, не нужно этот рубикон переходить, да, не нужно. За ним страх, за ним ужас, за ним кошмар. Это призыв к кому? Кому? К Путину или к кому? Или к антипутину? К кому этот призыв? Это не переходить Рубикон. Ко всем, кто может на это хоть как-то повлиять, и ко всем, кто хочет спасти это в никуда. Себя. Миш, это в никуда. Призыв, хорошо, призыв в том числе к тебе. Не нужно становиться певцом этого апокалипсиса, да, и его гонцом. Теперь жестоким нужно быть, возвращаясь к первой реплике, потому что длинный монолог был, не успел на все ответить. Жестоким нужно быть не по отношению к народу. Жестоким нужно быть по отношению к государственным преступникам. Если ты оказываешься в таком положении, в принципе, быть жестоким, точнее, даже не жестоким, а справедливым, да, как был там тот же самый Ли Кван Ю, как были отцы-основатели, как были те лидеры, кого мы берем за пример, как пример для подражания в той или иной исторической эпохе. По отношению к народу быть жестоким это ума не надо. Да? На конюшнях сколько сот лет драли русских, да, и в общем, как мы видим, это не помогло поднять общество, построить в нем те институты, которые ты ратуешь. И, наверное, по простой причине, потому что с помощью порки на конюшнях такие институты не появляются. Так. Но мы это уже обсудили, я уже сказал о том, что то, что выход будет кровавым, и это не потому, что кто-то этого хочет, и кто-то ищет насилие, и кто-то хочет угнетать кого-то, конечно же нет. Это просто стало неизбежным.
Нет, Это стало неизбежным, Миш, потому что война империалистическая в гражданскую – это не тезис только Владимира Ильича. Это объективно складывающая на вот этом евразийском пространстве перспектива. Потому что, безусловно, проигрыш в этой войне перекинется внутрь России, потому что начнется война всех против всех, она неизбежна. Она уже частично в сполохе ее идет. В том числе фрагментация власти об этом существенно свидетельствует. Человек, который 9 лет сидел, значит, сейчас создает парамилитарные отряды из зэков, ну ты меня извини, конечно, это уже ни в какую Хорошо, империю слушай, не залезет. я тебя перебью, тогда спрошу просто вопрос. Да. А если это неизбежно, зачем мы это сейчас обсуждаем? То есть, значит, все-таки не неизбежно? То есть, если это неизбежно, расслабься и получай удовольствие. Это точка зрения. Это, знаешь, история знает свой ход и знает свои законы, она может и так, и эдак повернуться, но я апеллирую к опыту. Да, мой анализ говорит о том, что это всегда было кроваво, потому что в русском варианте это почему-то всегда кроваво. Что в 17-м, что в других потому годах, что очень многие в России, к сожалению, хотят крови. Да, вот нам не повезло, и ты даже сейчас сидишь на эфире и, в общем, говоришь, как здорово, больше крови, да, пусть реки крови разольются. Ну, а я не хочу. Понял. То есть, не хочу. Тогда давай поговорим о перспективе. Но не хотелось бы. Да, вот смотри, мы все хотим избавиться от Путина, но всегда обсуждаем постпутинский период. Там, знаешь, очень легко, так сказать, предлагать программу, новую конституцию, выборы. Когда Путина не станет, это, так сказать, отдельный разговор, там проще эту дискуссию будет вести. А вот как от него избавиться? Давай конкретно поговорим о том, какая здесь есть перспектива. В твоем представлении, вот в том положении, в котором мы находимся, в той точке, в которой оказалась Россия, это и война, это и изоляция, это санкции, это презрение, в общем, всего мира и так далее. Что надо делать? Ну, мы же говорим об объективных вещах. Прямой ответ даю абсолютно. Джон Болтон несколько месяцев назад сказал, что если Путин, значит, вздумает использовать ядерное оружие, то США посчитают нанести удары по центрам принятия решений. Я не понимаю, какого хера вообще сейчас бомбятся украинские города, русские города, жилые кварталы, вместо того, чтобы действительно наносить удары по центру принятия решений. Ни одной слезы не пролью по Владимиру Путину, если он умрет от удара ракеты «Хаммерса». Ни одной. Угу. Ну, то есть, ты считаешь, у уничтожения Путина и есть вариант прекращения этого всего? Я, в принципе, кстати, с этим согласен. Я считаю, что это значительный фактор. Какая реальная, кто реально может и как реально это сделать? Может ли это сделать русская оппозиция с помощью Запада, с помощью Украины? Ты же отрицаешь эту поддержку? Ты же отрицаешь это такого рода помощь? Это некий ненациональный вариант. Помимо поддержки режима Владимира Путина нужны еще ресурсы, нужны еще... Оружие, все остальное. Да, там много чего нужно, конечно, для того, чтобы эту операцию провернуть. Мне абсолютно безразлично, да, кто положит конец Владимиру Путину. То есть, хотелось бы, наверное, чтобы это произошло, как это произошло с Чаушеску, но если это произойдет как-то иначе, я переживать не буду совершенно. Вот за Владимира Путина и за его ближайшее окружение не переживаю вообще. Вот я хочу, чтобы вместо Воронежа, который Владимир Путин сам уже тоже неплохо бомбит, чтобы ВСУ бомбил не Воронеж, а, например, места, где Владимир Путин проводит свое время. Вот никаких проблем здесь нет. Вот, Миш, ты вот опять говоришь, что это Болтон, это ВСУ. Где здесь русская оппозиция, русское сопротивление, русское подполье, вообще русская резистенция, какую она тогда миссию несет? Потому что ты же сам себе противоречишь в чем? Я тебе объясню. Если ты говоришь, ну вот хорошо, чтобы его убили, да мы все этого хотим, понимаешь, чтобы его раз и не стало. Но проблема заключается в том, какую тогда мы можем претензию высказывать на некое будущее постпутинское, если мы в настоящем путинском не имеем инструмента для того, чтобы, так сказать, оказать вот тоже влияние, воздействие, при котором мы получим право определять постпутинское будущее, потому что были актором в путинском настоящем. Потому что это мы его ракеты охерачили, понимаешь? Вот какая роль оппозиции? Тебе сейчас говорит советский человек, Марк. Это так забавно. Если не мы по нему ударили ракетой, то какое же у нас может быть право? Ну вот понимаешь, вот нет, так, хорошо, пусть я советский, окей. На кончике боеголовки. Нет, окей, в чем план? В чем план конкретно гражданского общества Михаила Светова, сектора либертарианцев и так далее? В чем их план? Какова их роль? Потому что критика из этого лагеря раздается в отношении и левых либералов, часто очень уместная, кстати, и в адрес, так сказать, и либералов, и всякого рода протагонистов, которые тут апеллируют к насильственной тактике, вон тот же Пономарев и так далее. Но в чем тогда тактика либертарианцев? Ну, если ты можешь от их имени говорить какой-то части хотя бы.
Да, необходимо быть подготовленными к тому моменту, когда крах системы начнет происходить. Почему он произойдет, совершенно неважно. В 1991 году общество к этому было абсолютно не готово, а в 1917 году, например, к этому оказалось не готово временное правительство, зато очень хорошо оказались готовы большевики. Вот нужно не допустить, чтобы в следующей итерации снова подготовленными пришли только красные упыри. Да. Вот нужно этого не допустить. В этом задача, моя задача либертарианцев, задача, я считаю, всех людей, кто хотел бы, чтобы на месте путинского режима появилась нормальная республика. Миш, общие слова. Конкретно. Есть люди, которые готовы воевать, готовы взрывать мосты, готовы захватывать власть, убивать военачальников, значит, коррумпированных. Это конкретно в чем подготовка? Ты говоришь, должны быть готовы. Но это мы все хотели бы, чтобы все быть готовы. Но какой-то план непосредственного уничтожения путинской власти, Путина, его окружения, он есть? У меня нет, нельзя делать план на уничтожение Владимира Путина. Ну, нету. Когда у тебя нет ресурсов для того, чтобы этот план реализовать. У меня нет этих ресурсов, их неоткуда взяться, да, ты сам знаешь, откуда я появился, как я вообще общественной деятельностью занялся, да, у меня нет ни спонсоров, ни денег, да, ни военного. Не, дело не в деньгах, дело не в деньгах, а дело в средствах, потому что Савенков тоже, кстати, хотел Сталина убить, да, и знаменитая акция Ларионова, так сказать, в известном деле Треск, когда они просто взяли бомбу Виктора Илларионова, потом у фашистов был, так сказать, в русском фашистском движении, потом он дожил до преклонных лет. Так они что все... Ты меня спрашиваешь, да. Закинул в Ленинградский правком, значит, эту бомбу там, в центре Петербурга. Они все были политиками? Нет, они все реагировали на общественный запрос, реагировали на вызов времени. Никто из них политиком не стал. Да? Политиком стали совершенно другие люди, которые бомбы в царя не кидали. Это как бы тоже факт исторический. Не, но ты согласен с тем, что преодолеть власть Путина, ты же сам фактически подтверждаешь, можно только насильственным путем, потому что ты же сказал, вот если его Болтон сказал, он был советник по национальной безопасности при Трампе, кстати, что да, вот нет, если он обратится к ядерному... Я сказал, меня вот этот конкретный путь, он устраивает полностью, да? Вот, это не единственный путь. В чем твоя актор? Ты актор чего тогда, если ты ссылаешься на американского политика, понимаешь? Ну, Болтон таким является. Ну, хорошо. Давай еще раз. Да? Право появляется не на кончике боеголовки. Право и требовать, и участвовать в политическом процессе – это Богом. Если там, в Бога верите, да, Богом данное право, естественное право, если угодно. Воля человеческая тоже является источником этого права. И я к ней апеллирую, а не… Если ты апеллируешь к праву, если ты апеллируешь к боеголовкам, как к праву, ну, в таком случае мы получаем ситуацию как раз колониализма. Это ровная путинская логика, да, только ему просто боеголовок не хватило. Ну, хорошо. Ну, в таком случае вот Владимир Путин у нас уже есть. Ну, просто получается, потому что вот сейчас по Латинской Америке путешествуешь и так далее, опыт того, что происходило там, тебе, ты близко к нему расположен, можешь изучать там от субкоманданта Маркоса и Фарка или еще чего-то такого, понимаешь? Вот все они акторы процесса, послушай, они акторы процесса, у них всегда был план. Там бразильское партизанское движение, известно, ты должен знать, там достаточно крепкая такая была. В основном это были либо крайне правые, либо крайне левые группы от маоистских и троцких, и заканчивая фашистскими. Вот. Но я к тому, что вот получается, что ты с удовольствием будешь академически изучать планы исторического опыта того, что происходило в других местах, а в России, получается, нет такого реализуемого плана ни у кого. То есть, ни у либертарианцев, ни у, там, не знаю, русских фашистов, ни у кого, кто мог бы предложить внятную программу насильственного свержения власти в России. Вот что надо констатировать. И сразу начинается, пусть американцы его взорвут, или украинцы высадят ДРГ, и они вот ликвидируют Кремль. Вот что я только что сказал, что это только один из возможных сценариев развития событий. Таких сценариев очень много. Это и табакерка, который на твоих эфирах Соловьев, господи боже мой, Валерий Соловей любит обсудить. Да-да-да. Это и сценарий внутреннего свержения, как произошел там с Горбачевым и так далее, так далее. Вариантов того, как может закончиться путинский режим, очень много. Вот вариантов того, что делать после того, как режим
закончится, вот здесь-то и будет настоящий исторический вызов, потому что, пользуясь твоим собственным фатализмом, я еще раз обращаю внимание, да, что режим путинский, он закончится в любом случае, тем или иным образом. Вот мы перебрали там 4-5 разных сценариев, этих сценариев на самом деле гораздо больше. Он закончится. А что будет потом? А чтобы вот потом не случился еще один путинский режим, как он случился после 90-х лет, после 90-х годов, вот это задача, которую нужно решать. Это принципиальная задача. Режим закончится в любом случае. Историческая неизбежность такая. А вот то, что будет потом, да, вот там уже никакой неизбежности не будет. Там уже будет исключительно человеческая воля. Ну что же, мы почти час 12 минут, почти час 13 минут с тобой поговорили, так сказать, это явно больше нашего регламента, но мы, как бы, естественно, этот разговор не закончим, посмотрим, в каком контексте и в какой тематической плоскости мы его можем продолжить. Нас смотрит 43,5 тысячи человек, и больше 18 тысяч поставили лайки. Я благодарю, что, так сказать, Михаил принял участие в этой дискуссии. Безусловно, прошу всех зрителей канала, пожалуйста, ссылки на этот эфир, воскресный эфир, размещайте в своих аккаунтах в социальных сетях, группах, обязательно ставьте лайки, это дает возможность попадать видео в рекомендованные, ну и обязательно же подписывайтесь на канал Фейгин Лайв, мы все равно продолжаем стремиться к этому 3-му миллиону, от вас зависит, те, кто нас смотрит без подписки, чтобы достигнуть искомой цели, для нас важно, чтобы особенно из России на нас подписывались, естественно, канал Михаила Светова, СВТВ, и благодарим всех еще раз, ну, я надеюсь, вернемся к этой дискуссии, подумаем, как, в каком виде, и еще раз поговорим. Всем спасибо. Да, спасибо большое, Марк, спасибо, что позвал. Считаю, дискуссия была конструктивной. Точно.